мы если когда они зелененькие, да, вот так вот, мы получаем э, реализацию. В результате мы получаем э, возможности. То есть вот это вот у нас второй ряд – это возможности, которые мы получаем. То есть то там мы получаем ограничения во втором ряду. Ограничения э, реализации наших потребностей. А э, знаете о чем говорят? Я сделал такое небольшое исследование. Э, я поговорил, чтобы не соврать. Ну ладно, я сейчас прибедняюсь. Исследование действительно было большим. Я как бы прошел курс нейрофизиологии Института МГУ удаленно для того, чтобы в этом всем разобраться. И интервьюировал, наверное, человек 50 профессиональных психологов, психиатров, невропатологов, нейрофизиологов. То есть мы разрабатывали разные исследования, которые, я надеюсь, сейчас еще реализуются в следующем году. там, я буду писать на фейсбуке. Говорят, у нас 90% клиентов приходят в состоянии депривации. А состояние депривации, это так, диагноз такой, это состояние невозможности удовлетворения потребностей. Так вот, эта невозможность удовлетворения потребностей вводит человека в стресс. А стресс, он действует на вегетативную нервную систему, то есть как э, мобилизуя организм подготовки к каким-то э, необычным опасным неприятным ситуациям, э, значит у нас на, начинает вот в рамках вегетативной нервной системы она делится на симпатическую и парасимпатическую. И симпатическая нервная система она мобилизует организм к стрессу, значит и э, у нас напрягается вся гладкомышечная му мускулатура там начинает иначе работать сердце, сосуды, закрываются поры, начинает по-другому работать кишечник. То есть, если это краткосрочно, как вот, например, экстремалы, да, прыгнул, получил краткую дозу адреналина, да, значит, в голове нор адреналина нейромедиатора, у него это все прошло, организм протестировался, ему хорошо. Но когда человек находится в состоянии депривации, у него организм постоянно сутками иногда, знаете, вот этот сон, когда вы не можете уснуть нормально, вы просыпаетесь, думаете, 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 что же делать, куда бежать? Вот ты еще не уснул. И вот этот вот стресс, он приводит к целой куче соматических заболеваний. То есть э, вегетососудистая дистония, например, та же. Это конкретно э, заболевание соматическое. То есть инфаркты, инсульты, э, кишечные расстройства. И целая куча других проблем выходит из вот этой невозможности удовлетворения потребностей, которые в результате приводят нас к нарушению здоровья, раннему старению и, естественно, несчастью. То есть мы получаем две стрелки на выходе. То есть мы, если условия среды позволяют нам удовлетворять наши потребности, мы получаем вот эту зеленую стрелочку, у нас все хорошо. Мы становимся счастливыми и здоровыми на достаточно продолжительном отрезке времени. А если нет, то мы становимся несчастными, больными и рано умираем. Вот такая вот ситуация. Видите там сверху, снизу. Вывод отсюда очень простой. Значит, что красненькая и зелененькая среда нам рождают либо здоровое, либо больное общество. То есть, мало того, каждый элемент этого города в частности, он рождает либо здоровое, либо больное сообщество, которое уже потом становится обществом. То есть, и, и что самое интересное, если мы вернемся вот к этой штуке, больное общество начинает еще быстрее разрушать ту среду, которая разрушает общество. То есть, а все почему? Цели. Вот помните, вот эта штука. Цели, цели, неправильные цели. Сейчас я так перепрыгну вот сюда. Он, смотрите, Далай-Лама. Далай-лама говорит, что люди были созданы для того, чтобы их любили, а предметы для того, чтобы ими пользовались. Мир в хаосе, потому что все наоборот. То есть и мы часто любим больше деньги. Мы любим... Кстати, классный анекдот мне прислал наш партнер по проектной деятельности Гриша Лысенко из студии Арслонга. Он прислал, говорит, значит прилетели инопланетяне на Землю, чтобы Землю включить в ранг высоких цивилизаций. И говорят, вот у вас столько ресурсов на Земле, почему у вас люди голодают? Говорят, ну денег нет. Говорят, да. Говорят, а вот у вас такие территории, а люди там без жилья. Говорят, что такое? Говорят, денег нету. говорят, Говорят, а у вас вот такие вот технологии, говорит, у вас там Люди умирают от болезни. Говорят, в чем проблема? Говорят, так, денег нет их лечить. Говорят, так давайте мы вам с других планет завезем типа, деньги. Говорят, так зачем? Мы их сами, говорит, печатаем. То есть вот э, и тут такая же ситуация, что мы подменяем предметами, э, подменяем э, любовь к людям, а город, он для людей. И знаете, я когда-то задал себе один простой вопрос, что должно быть красиво в городе по-настоящему? И ответил на него очень так четко и конкретно, что это должен быть человек. То есть город играет на человека. И интересным в городе должен быть человек. Мы создаем сцену. Друзья, мы не создаем домов. Это все дома, эти все дороги. Это все не имеет смысла без нас. Без нас с вами, без людей. Без того, что это все сделает нас счастливее, там, добрее, коммуникабельнее. Потому что человек, который не находится в состоянии депривации, он коммуницирует, он показывает себя, он реализуется, он устанавливает связи. А вы знаете, 100%, благ, 100 благ, которые мы можем получить в городе, вот эти вот самые возможности, которые я там вначале показывал, они здесь, в городе, от других людей. И коммуникации в городе, коммуникации, это ключевой вопрос. Наша задача создать правильные коммуникации между людьми. То есть наша задача делать больше публичных пространств, где люди будут приятны друг другу. Потому что сейчас выходишь, у нас улицы нет. То есть ты ее пробежал, потому что тут машина, там ларек, тут уже метро, тут толкается, здесь не санкционированная торговля, там яма, тут ты смотришь, чтобы тебе что-нибудь на голову не упало. Ты пробежал, ты на других людей. И если смотришь, так это потому что они тебе мешают. То есть это нездоровая совершенно вещь. То есть города, они же... Ну, они созданы для того, чтобы люди там чувствовали себя нормально, комфортно, дружественно, общались, устанавливали контакты. И каждый, вот там написано еще Шекспир, что весь мир театр, в нем женщины, мужчины, все актеры, у всех свои выходы и входы, и каждый, ни одну играет роль. То есть, да, каждый из нас, ни одну играет роль. Мы работаем, мы живем, у нас есть быт, да, мы отдыхаем. А каждый раз мы предъявляем к одной и той же среде разные требования. Но это все мы же, то есть мы сегодня молодые, завтра у нас есть дети, послезавтра у нас есть э, э, внуки, скажем так. То есть жизнь так она быстро меняется. И если мы забываем, зачем это все, вот в этом безумном круговороте, если цели подменены. Если та стратегия, которую мы с вами реализуем сегодня здесь вместе или начнем сегодня только задумывать, она не ведет нас к счастью и здоровью, она даже не опирается на такие показатели, она даже не понимает, как они раскладываются, мы не будем здесь счастливы.